Всем доброго времени суток, друзья! С вами СС Спекула, меня зовут Марк, и сегодня мы подводим итоги по нашему первому розыгрышу, который сегодня благополучно завершился, и, соответственно, я решил по нем записать видеоотчет, в принципе, как и обещал. Вступление я слишком затягивать не хочу, так что поехали. Для розыгрыша нам понадобится одно довольно известное приложение для этих самых розыгрышей в ВК, это Random App. Мы его тоже будем использовать. Также нам необходима ссылка на вот этот пост с розыгрышем, для того, чтобы понять, сколько именно активных пользователей, поделившихся с друзьями, сделавших репост, участвуют в розыгрыше. И это именно 37 человек, они и будут участвовать в нашем розыгрыше. Так, что еще хотелось бы пояснить. То есть у нас есть 3 места, это скидка 50%, 75% и полностью бесплатный ремонт одного экземпляра мобильной или компьютерной техники. Суть в чем? Скидки и бесплатный ремонт предоставляются именно на услуги сервисного центра. То есть в эту сумму не входят какие-то вещи типа моноблоков, блоков питания, сенсоров и всего остального. То есть мы предоставляем скидки именно на нашу работу. Ну, то есть, соответственно, здесь примерно так и было написано. Но на всякий случай я решил все-таки пояснить, для того, чтобы было понятно. Сначала мы разыграем 3-е место, потом 2-е, и 1-е останется как вишенка на торте, чтобы была какая-то интрига. Я думаю, начинаем. Итак, скидку в 50% у нас забирает человек по имени Ирина. Очень интересная аватарка и, в общем-то, имя. Смотрим. Вот, у нее не ниже 5-го места, как в условиях. Да? Репост должен быть в числе первых 5 на вашей странице. Соответственно, здесь все правильно. Проверяем наличие участников в участниках нашей группы. Так, проверяем. Смотрим. Так, где наша Ирина? Стоп, вот она. Вот она участвует в нашей группе, и, соответственно, скидка в 50% уезжает именно этому человеку. Я ей напишу после розыгрыша, как только, в общем-то, запишу. Вот, скидка в 75% теперь ищет своего победителя, и это становится человек по имени Соня Краймбери, если, конечно, правильно прочитал. А может быть и не становится. Нет. Это очень низко, если репост внизу и есть, то в принципе он довольно далеко, а соответственно по условиям розыгрыша это не подходит. Мы ищем следующего человека. На 75% у нас есть Лилия Прудкова, у которой запись находится где? Тоже очень низко, поэтому извините, но в общем-то вам не повезло. Идем дальше. 75%. Татьяна Алексеева. Вот. Ну тут человек, понятно, нормально подошел к этому вопросу. Запись закреплена, соответственно, она никуда далеко не уедет. Вот. Проверяем ее наличие в нашей группе, в участниках. Вот, все правильно. Отлично. 75% скидка нашла своего победителя. И главный приз, кто же у нас получает полностью бесплатный ремонт, и это человек по имени Елизавета Полюхович. Я надеюсь, что сейчас вас можно будет поздравить. Да, потому что и здесь запись полностью закреплена. Отлично. Так, мы проверяем теперь наличие этого самого человека у нас в участниках группы. Она здесь есть. Все, отлично. Она и забирает главный приз нашего конкурса. В общем-то, у нас есть 3 победителя. Это Ирина 50%, 75% Татьяна Алексеева и Елизавета Полюхович. Получает у нас полностью бесплатный ремонт техники. Все, отлично. Мы нашли своих победителей. Спасибо тем, кто участвовал. И, в общем-то, я надеюсь, вскоре мы запустим подобный конкурс, может быть, какой-то немножечко измененный, но, в общем-то, следите за всем, подписывайтесь на нашу группу ВК и будьте счастливы. До свидания.